Привет, котята, на связи Джоли Тока. И, честно говоря, я заметила, что у меня на последнем видео с обустройством магазина «Все для школы» 1000, а почти 1,1 тысяча просмотров. Это так приятно. Ну, короче, я бы очень хотела вас попросить переходить в мой телеграм-канал, ссылку на который я оставлю в описании и в комментариях. Вот. Потому что чем больше подписчиков в канале, тем больше видео на канале в YouTube. Заранее спасибо, надеюсь, вы меня услышали. Описание, комментарии, чекайте, подписывайтесь. Спасибо за просмотр.